Сегодня 8 января 2026 года. Пасмурно, минус 7-8 градусов. Ожидается сильнейшая метель до самого утра. В общем, типичная зимняя погода продолжается. Ну и праздничные дни тоже еще продолжаются. Новогодние, рождественские. Поэтому в этот четверг всем хорошего праздничного настроения. На лыжах покататься, да и на коньках тоже было бы весьма интересно. И с горок деткам. В общем, всем хорошего настроения.